Здравствуйте. Вначале несколько коротких информационных сообщений. Хочу сразу заметить, что все, по сути дела, они старые. Может быть, это даже и к лучшему, ведь, как известно, внезапно появляются только плохие новости. Итак, новая версия, новое развитие прежних старых новостей. Начну, пожалуй, с Алроса. Высший арбитражный суд в четверг прошлой недели так и не принял решение по иску Росимущества относительно имущественного комплекса НПО «Якуталмаз». Федеральное правительство, как известно, претендует на него. Перенесено заседание это в связи с тем, что заявлен был новый иск, и теперь предварительное слушание уже по новому иску состоится только 15 ноября, практически через 1 месяц. Сразу два сообщения касаются выборов в столице нашей республики. Во-первых, в воскресенье в Заложном избирательном округе состоялись выборы депутата окружного совета Якутска. Победу здесь одержал предприниматель Алексей Бураков. Впрочем, официально сообщение об итогах голосования будет опубликовано только во вторник. Маган, некогда пригородный сельскохозяйственный пригород Якутска, в последний год больше известен как эпицентр политических событий. Вот и это сообщение также связано с политикой, или политиканством, как хотите, так и назовите. В воскресенье здесь тоже прошли выборы главы местной администрации, а также 11 депутатов. Напомню, что мы уже сообщали об этом, что накануне этих выборов голосования Федеральный суд Якутска признал их незаконными и, соответственно, они не должны были проводиться. Однако по закону в течение 10 дней это решение суда может быть опротестовано. В связи с тем, все-таки эти выборы так и состоялись. Итак, голосование прошло. По предварительным данным приняло участие в голосовании примерно 300 жителей Магана. Главой администрации они избрали Валентину Юфтышенко, это глава прежней администрации. Выбраны также и 11 депутатов местного совета. Жилищное строительство – самый актуальный вопрос. В пятницу в Москве между окружной администрацией Якутска и Европейским трастовым банком было подписано соглашение об участии этого банка, об инвестировании от 200 до 400 миллионов рублей в строительство в Якутске. Причем речь идет прежде всего о своеобразном таком поселке, малоэтажных домов. Впрочем, детали этого соглашения позднее будут еще доработаны. Всю прошлую неделю глава администрации Якутска Илья Михальчук провел за пределами Якутска в командировке. Началась она в Мурманске, где прошло заседание глав Ассоциации городов Сибири и Дальнего Востока. Нет, неправильно. Всю прошлую неделю глава администрации Якутска Илья Михальчук провел за пределами Якутска в командировке. Началась она в Мурманске, где прошло заседание глав исполнительной власти городов Крайнего Севера. Рассматривался очень широкий спектр вопросов от жилищно-коммунального хозяйства, проблем с его функционированием и до возрождения на федеральном уровне под программы «Дети Севера». Кроме того, 50 глав администрации городов Крайнего Севера Сибири, которые приехали в Мурманск, должны были затем принять участие еще и в праздновании 90-летия со дня основания этого города. Но глава администрации Якутска Михальчук вылетел в Москву. Дело в том, что в четверг в Кремле состоялось заседание Совета по реализации национальных проектов, который провел президент Путин. Президент, выступая, обращаясь к участникам этого совещания, Совета, одним из членов которого является и глава администрации Якутска Илья Михальчук, обратил прежде всего внимание, не то чтобы прежде всего, а очень значительное внимание реализации программы «Доступное жилье» в связи с тем, что проблем с ее реализацией действительно много, как на федеральном, так и на местном, региональном и на муниципальных уровнях тоже. И здесь собственные задачи стоят также перед регионами и муниципалитетами. Им нужно привести свою правовую базу в соответствие с новыми требованиями земельного, жилищного, градостроительного законодательства. Значительно увеличить количество аукционов по выделению земель под застройку. Ускорить разработку планов развития поселений. Там, где местная власть активно работает и не отсиживается, есть и хорошие результаты. Думаю, об этом тоже сегодня нужно поговорить. Рассчитываю также обсудить еще один аспект жилищного проекта. Достижение его целевых показателей в 2006 и 2007 годах. Главный из которых – это показатель роста доступности жилья для людей. Согласно статданным, по итогам 8 месяцев 2006 года, ввод жилья составил 28,8 миллионов квадратных метров. Это почти на 11% выше уровня прошлого года. Объем ипотечных кредитов также превышает планы. Между тем, задача только за счет вала по квадратным метрам и кредитным рублям, конечно, мы это с вами понимаем, эту задачу не решить.
Напомню, что уже в текущем году до 14% должна увеличиться доля семей, имеющих возможность приобрести строящееся жилье. И еще до 17% в 2007 году. Это серьезные проектные обязательства. И нужно понять, достаточно ли сделано для их выполнения. Полемики как таковой не было. Настолько конструктивный характер разговора, где полемизировать нет необходимости. Президент и задавал вопросы, и слушал предложения, связанные действительно с увеличением и активизацией этих проектов. В первую очередь, увеличением объема строительства жилья, преодоление бюрократических проблем, препон, связанных с выделением земель под строительство жилья. И самое главное, мне понравилось то, что очень внимательно выслушаны были предложения о том, как все-таки увеличить и объем финансирования, и самое главное, использовать целевым порядком и эффективно те средства, которые выделяются из федерального бюджета, выделяются из банков, которые являются агентами по ипотечному строительству. Я высказал идею о том, что нужно не ограничиваться, надо применять, искать другие источники, такие как негосударственные фонды пенсионного страхования, раз. Во-вторых, возможность выделять ипотечные кредиты организациям и предприятиям под их гарантии, потому что все-таки лимит гарантий муниципальных образований и субъектов федерации ограничен. И 10% объем привлечения гарантии любого муниципального образования в соответствии с бюджетным законодательством, это недостаточно. И если мы будем в этом пределе даже все наши гарантии направлять на привлечение средств для ипотечного кредитования, мы не сможем решить ни за 2, ни за 3, ни за 4 года основную социальную проблему. То есть жилья. вы поставили вопрос именно государственном, о федеральном гарантировании? Да, речь идет о том, что все равно подтверждение выдачи гарантий субъектами федерации перед банками, агентами и муниципальных образований осуществляет федеральное правительство. Если будет выдано с нарушением, то банку потом не возвратят эти средства. Но я хочу сказать, товарищ Греф высказался против подобных предложений. Это предложение звучало и от моего коллеги, главы муниципального образования Ярославля. Почему? Потому что опасение Грефа, товарища Грефа, было в том, Долгов повесит много. Да, много долгов повесят на федеральное правительство. Но я думаю, это опасение неправильное. Во-первых, муниципальные образования, у которых бюджеты имеют превышающую кредиторскую задолженность, чрезмерное привлечение или злоупотребление кредитами, все равно проходит, ограничивается и все равно проходит проверку. А вот то, что жаль, что организации не могут, имея ликвидный баланс, рентабельное производство, имея активы хорошие, не имеют права использовать для закрепления своих кадров, обеспечения жильем своих нужных специалистов, использовать этот механизм, это неправильно. Но я думаю, что этот вопрос еще будет обсуждаться, и я думаю, что без этого одними гарантиями муниципалитетов и субъектов федерации резкий шаг, увеличение объемов ипотечного кредитования, конечно, будет тяжело достичь. И было видно по тем задачам, которые поставил Владимир Владимирович, в том, что это серьезная задача. И я думаю, что начиная от федеральных властей и заканчивая муниципалитетов, все равно вырабатывается и будет изысканы дополнительные резервы для увеличения и площадей застроек, и источников, и в целом объемов ипотечного кредитования, которые позволят решать главную социальную проблему, такую как жилье. Илья Филиппович, практически сразу после этого вы поехали в один из банков московских, где, как я понимаю, вопрос тоже решался относительно инвестирования в жилищное строительство в Якутске. После этого совета у меня была встреча с президентом Европейского трастового банка, который является агентом по ипотечному кредитованию в России. И с президентом состоялся разговор об увеличении объемов направления средств на ипотеку в наш город. Да, банки
должны участвовать в этом процессе? Да, вы знаете, не столько это долг, это, наверное, крайняя необходимость. Без банковского капитала, который подкреплен гарантиями государства по возврату в тот период, или под гарантию государства, или как под поручительством, этот проект не заработает. Программа малоэтажного строительства, мне кажется, для нашей страны очень актуальна и здорово двинула бы строй индустрии вперед. Потому что, например, в той же Канаде мы были, несколько домов высоких в центре, там, а так в основном вся Канада, двухэтажные дома рядом стоят, как улицы. И здесь бы хотелось бы и канадскую, если там есть что-то положительное для нас опыт, и свое, и потенциал свой. Но я хочу сказать, по итогам, в общем-то, деньги есть. По итогам прошлого года средний месячный доход по городу Якутска на человека составил, из всех фондов потребления, составил 14,2 тысячи рублей. Это достаточно высокий среднедушевой доход по городу Якутску. И я вижу, что, в общем-то, есть деньги у людей. Есть, только необходимо, конечно, сразу выплатить, подобных возможностей нет, а с точки зрения ипотеки или любых других пролонгационных механизмов, я думаю, что востребованность. И самое главное, люди уезжать-то не хотят. Ни саха народ, ни русские. В ходе переговоров возникла идея создания пилотного проекта банка для всей страны на примере Якутска. Он может иметь вид поселка малоэтажных домов. Не исключено, что этот поселок обретет реальные черты уже в будущем году. Рынок наш якутский строительный сегодня не удовлетворен. Скупаются площади будущих строящихся домов на этапе нулевого цикла, первого этажа. А это значит, средства есть у людей, потребность высокая, население города растет. И я думаю, самое главное – это жилье. И вот наш разговор привел к тому, что мы подписали соглашение с этим банком, которое позволит нам действительно выработать дополнительные рычаги для финансирования ипотечного строительства. О каком примерно объеме идет речь? Ну, мы первое идем об объеме строительства 200-400 миллионов рублей привлечения, а при софинансировании это удвоение. Он, кстати, говорил именно об индивидуальном больше строительстве, тяготел, по крайней мере, к этому. Как вы разделяете это его стремление? Или вы говорите, ведете речь о все-таки обученном таком, скажем, многоквартирных домах? Вы знаете, мы идем и тем, и другим путем, лишь бы выделялись средства. Почему? Потому что есть конкретная программа индивидуального строительства, есть программа многоэтажного, многоквартирного строительства, а есть третья программа, где помогает федеральный центр, и мы в ней участвуем. Это софинансирование в подготовке инженерных сетей для того, чтобы людям дать возможность и самим строить при инженерном обеспечении со стороны государства. То есть, одним словом, все направления, какие только возможно, отрабатываются для этого? Да, у меня был разговор и с председателем Росстроя, Круликом Сергеем Ивановичем, о том, что и с этой стороны мы постараемся привлечь дополнительные средства на строительство жилья и в период подготовки к юбилею, да и просто потому, что жилье, я еще раз хочу сказать, это самая главная проблема города. Будет жилье, значит, людям будет легче и лучше житься в наших суровых климатических условиях. Илья Филиппович, президент Путин очень так, надо сказать, эмоционально комментировал ситуацию, которая складывается на рынках, ну, буквально на рынках. То, что порой происходит на торговых рынках, и вовсе можно назвать одним словом – беспредел. Люди, которые привезли свою продукцию, да и сама администрация рынка, правоохранительные органы играют там второстепенную роль. Главными на рынках являются полукриминальные группировки. Все это вызывает справедливое негодование граждан. Хочу обратить внимание, что здесь как раз кроется много проблем, связанных с теми проявлениями, с которыми мы столкнулись и в последнее время. Мы не можем пройти мимо трагических событий последнего времени. Не можем, и это дело не только в Кандапоге. А что в Москве было? А что было в других регионах? То нападение на иностранцев, то погибают наши граждане. Это не в последнюю очередь
результат того, что государство, региональные власти и муниципальные власти не могут до сих пор отрегулировать эту сферу деятельности. Сплошная коррупция в административном аппарате и в правоохранительных органах. И, конечно, граждане недовольны. Допускаю, что для снятия этих проблем далеко не все урегулировано в законодательном плане. Но уверяю, что и в рамках действующего законодательства правительство России и руководство субъектов Федерации, органы местного самоуправления, а также многочисленные инспектирующие органы все вместе могут и обязаны навести надлежащий порядок. Я думаю, что порядок с привлечением гастарбайтеров, привлечением приездом рабочей силы, неправильно растаможенных товаров и продуктов, она везде стоит остро. И я думаю, что у нас более чем достаточно проблемы в этой области, потому что я прямо хочу сказать, анализируя тот же китайский рынок, у нас количество людей, которые зарегистрированы, прошли всю миграционную процедуру, раз, наверное, в 5, а то и в 10 занижено по отношению к количеству тем, которые у нас проживают без права на то. А это отсюда и потребление коммунальных услуг, и вывоз денег, и некачественные товары, и продукты. Я считаю, что Владимир Владимирович правильно поднял этот вопрос, и я думаю, что у нас тоже есть много, где надо наводить порядок в отношении к иностранцам, хоть ближнего, хоть дальнего зарубежья, которые работают и живут в нашем городе и республике. Илья Филиппович, когда вы были уже в Москве, появилось сообщение, ну, правда, оно неофициального характера, относительно будущей политической судьбы президента Штырова, ну, вот там насчет Анголы и так далее. Вы в курсе этого, да? Да, я... Вы верите, это правда, как вы думаете, или это какая-то утка, может быть? Вы знаете, я никогда этого не делал и сейчас не хочу делать, обсуждать ситуацию президента, который работает. У меня хватает проблем в отношениях с ним, а в части того, кто будет, он ли будет, собирается ли другого назначать, это прерогатива президента Российской Федерации, и обсуждать ее, я думаю, неправильно и не стоит. Как решит глава российского государства, так и будет. Что же касается конкретно этого материала, я думаю, это чья-то утка. Я не хочу, в общем-то, анализировать или обсуждать это. Время покажет. Но, тем не менее, все равно, так сказать, подходит время, когда нужно будет подводить черту под президентством Вячеслава Анатольевича. Вы не могли бы вот так вот тезисно, что ли, дать свое отношение, высказать к тому, что вот за эти 5 лет произошло? В том числе, может быть, даже и в отношениях между республика-город, президент-мэр. Я считаю, что много хорошего сделано, много в городе построено. Я думаю, что если анализировать, то больше, конечно, было хорошего. А что касается проблем, жаль, что вот эти проблемы личностного плана, они не позволяют использовать более эффективно тот потенциал, который, в общем-то, которым мы обладаем. Я думаю, что президент имеет немалый авторитет в российском масштабе. Ну, я как член Совета президентского по нацпроектам, если бы мы, конечно, слаженно работали, то к тому, что мы немало сделали в городе, я думаю, сделали бы еще больше. Но, опять же, видно так построена жизнь, что наряду с хорошими и успехами присутствуют и проблемы, которые не позволяют сделать еще больше. 3 вот этими событиями командировки Ильи Михальчука в центр России, его командировка далеко не исчерпана, были и другие переговоры, были другие встречи и консультации, ну о них мы, я так надеюсь, узнаем очень скоро. На сегодня все, до свидания.